Оскорбительная детская шалость. В Заволжье дети превратили вечный огонь в вечный костер. Неизвестные подростки решили поджарить на нем пенопласт. Пенопласт. Прям вот так вот брали. Вот так вот делали и жгли. Там вот так вот дым шел большой. Они там уже часто бывали. Им нравится, там они курят и пьют. Дети выпускают их, а они здесь целыми толпами у нас гуляют. Что хотят, то и делают. Вот здесь вишни растут. Они собирают, сюда идут, естественно. Растоптали это все. И здесь вот на стелу лазят, и все. Ну, как бы это не первый случай у нас здесь. Здесь, как бы, извините, и пенки, гулянки бывают. Мало с подростками работает на эту тему, потому что вот спрашивают, что такое Великая Отечественная, но они ведь не знают даже, что это такое. Вот. А тут ведь их деды и прадеды все ведь лежат. Память оскорбили. Что это за игрище здесь такое? Морально вообще. Вечный огонь, все-таки память. Так себя вести. Еще поймать их надо. Да. Это идет подростки, попробуй их поймай. В отделе полиции дислокации города Заволжья проводится проверка, в ходе которой устанавливаются все обстоятельства происшедшего. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. Это административная ответственность со штрафами. Также возможно, если, например, подростки будут не совершеннолетние, значит будет наказание родителей.